Виталий Миколаевич, а да. Угу. А что мне меня останавливаете в, как бы в опасном месте, на повороте прямо? Ну вот смотрите, сколько метров до поворота? 30, 30 метров остановка Да. То есть здесь можно парковаться спокойно и уходить куда-то? Если попаркуете, здесь разрешено. Хорошо, я, я если что скажу, что разрешили. А причина остановки какая? центра. А что это за причина остановки такая? Ну, это отработка областного центра. Хорошо, остановили вы меня. А причина проверки документов? Я говорю, отработка областного центра. Суть скоенного правопорушения, назовите, пожалуйста. Нет у вас никакого правопорушения. Проверим. Тогда Проверь. я не обязан вам документы предъявлять. Вы должны остановить меня и назвать суть скоенного правопорушения. Согласно приказу 3 единицы. Вы не читали? Конечно. Что там написано? Что вы должны остановить и сказать, причину установки это суть склонного правопорушения И в законе милиции, такое самое написано Суть склонного правопорушения вы не сказала У ну, вас работа Я вам ситуацию в 타ме показал? Ну да, вы обязаны это У вас есть права об области водителя, правильно? Да, вы есть Водитель имеет право по требованию установки Вопроса нет, теперь я хочу увидеть вашу По какой причине вы, вы, вы меня остановили и требуете работа, мои документы? Документ операция идет Пьяный водитель, возникает Я пьяный? Но я же не доктор, я этого не могу установить да ну, ну хорошо, принципе, я злочинец. Это тоже Подождите, а как мои документы помогут вам установить пьяный да, я, я, либо да, злочинный? Для да. чего? Ну, кто на законных то есть я где-то в розыске нахожусь или вы что? Проверить. На законных беру, или нет? Да. Нет, это не закон на самом деле. Может у вас Ну как бы может и нет, вы да. мне незаконно остановили. Я же вам повторяю, Работа больше на улице, ну, просто, отработал, поеду Я не отказываюсь показывать, не, не отказываюсь, точнее, я хочу услышать законную причину остановки. Я же Но есть еще такой момент, что вы должны остановить меня, называть причину остановки и суть скойного правопорушения. раз пьяный что, ну, пьяный води. при чем здесь пьяный Отдараться води? Операция такая идет, Ну и при чем здесь мои документы к вашей операции вас ну. Я вниз. Ну. И хочу убедиться. Что я не пьяный. Ну почему? А ну а как? Ну вы... у вас операция пьяной води. Ну а в чем вы хотите убедиться? Ну, если будут подозрения, мы пройдем на раз три. Ну так да, как документы мои подозрения могут подозрения, либо, подозрения, либо убрать, подозрения. либо. Вы знаете право обязанности водителя. Ну, конечно По знаю. первому требованию. Сотрудника милиции. По не законному нет. требованию, а не по первому. Ну по законному требованию. А в чем мы здесь и ну вы остановили меня, как бы, Почему? Я вы не остановлю... спрашиваете мои документы незаконно, Значит, потому что... Я вам вопрос в последний раз. Я остановился, представился, пожалуйста, вас 90-е Будьте любезны, предоставьте документы, пожалуйста. Хорошо, если я предоставлю документы, на вас будет написана жалоба, иск в суд за незаконную остановку. Хорошо, пишите это ваше право. Я же не хочу. Отлично. Если вы так хотите. Держать его, но примите во внимание. Это я вам рассказываю, все. Да я все время так делаю, потому что вы примите тоже внимание, понимаете, что вы, де вы превышаете свои полномочия. Ну потому что вы, прежде чем проверить документы, для проверки документов должны быть основания. То есть я должен в чем-то подозреваться, либо какое-то правонарушение совершить, понимаете? А если просто вы захотели меня понюхать, просто по вашему желанию, это не является законной причиной основания. Ну это образно говоря, либо там, понимаете?